во всем! Яйца с карри это такая себе яичница Южной Азии, пришедшая из индийской кухни. Хотя это не совсем аутентичный рецепт. Во-первых, потому что карри это по сути изобретение англичан, пытавшихся смесью на основе куркумы повторить специи Индии. В составе большинства смесей специй карри нет самого растения карри, давшего название этой приправе. Во-вторых, потому что все ингредиенты для этого блюда можно купить в любом более-менее крупном магазине. А яичница? Вы будете готовить ее вновь и вновь. Это по-восточному вкусно. Соус и сладкий, и соленый, и кисленький, и пряный, и по-настоящему восточный. А запах? Перечень ингредиентов вы можете увидеть в описании к видео рецепту. А начнем мы, как всегда, с подготовки. Нарежем лук, одну луковицу, обычный репчатый лук, небольшими кубиками. Он довольно долго будет тушиться. Все равно разварится практически полностью. Одно яблоко очистим. От кожуры и сердцевины. И тоже нарежем кубиками. Вкус яблока будет вкусом кари. Будет сладкое яблоко, будет сладковатый карий. Будет кислое яблоко, будет кисловатое кари. Поэтому я на свой вкус выбрал кисло-сладкое. Такой баланс мне по душе. И подготовка закончена. Это яичница, все должно быть довольно быстро. Закипятим воду в кастрюльке. Яичница будет из яиц пашот, то есть из яиц без скорлупы. Хотя в Индии зачастую яйца просто вбивают в соус карри. Мы же в кипящую воду, кстати без уксуса и без соли. На самом деле эти добавки самообманы и никак не влияют на правильность варки яиц пашот. Так вот, в эту воду вбиваем пару яиц, закрутив в воронку, Воронка ускоряет варку и не даст расползтись белку. Минуты 3 кипятим, поддерживая воронку. И вынимаем. Лучше в теплую водичку, чтобы и не остыли и вариться перестали. А то они могут продолжать сворачиваться в горячей воде. А мы любим текучий желток. В сотейнике разогреем сливочное масло около столовой ложки. Вообще сливочный жир и кари очень дружны. Получается прекрасный союз вкусов. Если готовите кари, рекомендую именно молочные жиры. Хотя это и идет в разрез с большинством традиций. В сливочное масло добавляем лук и на огне чуть выше минимального тушим. Минуты 3 до прозрачности и размягчения, но не поджариваем. Иногда лук, кстати, просто отваривается минуту 2. Лук стал молочным, добавляем смесь карри. Грамм 20-25. Сразу пошел волшебный аромат. Я использую мягкое карри, но вполне можно и острое. Это дело вкуса. И мука столько же, то есть около полутора столовых ложек. Она загустит соус. Перемешали, чуть поджарив, тогда мука не собьется в комки. И добавляем сливки. Стакан. В идеале довольно жирные, хотя по большому счету и молоко подойдет, но со сливками вкуснее. И сразу же бульон, тоже стакан. К слову, у нас на канале есть рецепт домашнего концентрированного бульона. Сделайте его и у вас всегда под рукой будет любое количество бульона для любых ваших блюд. У меня всегда есть запас и куриного, и говяжьего, и рыбного. Доведем, помешивая до кипения и добавим яблоки. Они успеют развариться за счет своей рыхлой структуры. И теперь будем тушить минут 20-25 на минимальном огне, помешивая. В конце тушения добавим еще столовую ложку сливочного масла и подсолим по вкусу. Если вам кажется, что это не подойдет для завтрака, вы ошибаетесь. Приготовьте соус яблочный кари, и он у вас минимум несколько дней будет под рукой в холодильнике. И это стоит приготовить заранее, если вы хотите угоститься утром завтраком достойным английского лорда. Подают на подушке из риса, покрыв яйца яблочным карри. Фантастический восточный вкус и аромат карри. Сливочный, молочный, с кислинкой и легкой сладостью. Чуть солоноватый и все это оттеняется вкусом яичного желтка. Текучего, но уже густого. Это очень нежный завтрак, прямо бархатный по ощущениям. Попробуйте и вы не прогадаете. Приятного аппетита! А вам спасибо за просмотр. Заглядывайте, будет много интересного. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!